Пані панове, у номінації підприємець року представлені Ігор Далічук, президент товариства Слобожанська будівельна кераміка» Юрій Карпенко, генеральний директор підприємства Основа Солдсіс. Олексій Кулагін, генеральний директор товариства «ОМОКС» Для нагородження переможця на сцену запрошується керівник групи радників першого віце-прем'єр-міністра України Вадим Гриб. На заступник головы Рады предприемцев при кабинете министров Украины президент холдинговой компании Петрус Людмила Русалина. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Все мы хотим жить в богатой, красивой и процветающей стране, и это во многом зависит от работы тех людей, которые могут и хотят творить, предпринимать и создавать создавать новые предприятия и новые рабочие места, создавать новые торговые марки и новые бренды, создавать экономическое благополучие нашей страны. И я сегодня хочу сказать огромное спасибо всем нашим номинантам. Но победит один сильнейший. Я думаю, что победит тот, кто... Вернее, они все уже победили, потому что их объединяет огромное желание работать. Огромные глубокие знания и э, умение работать и умение организовать эту работу. Поэтому я также желаю успеха успехов и Победитель у нас Алексей Кулагин, генеральный директор ОМАКС. Ваши аплодисменты. Алексей Кулагин, кращий предприематель Украины. Олексій Кулагин є засновником житлового комплексу Чайка, унікального проєкту комплексної житлової забудови передмісті Києва. Протягом останніх п'яти років ним реалізовано великомасштабний проєкт будівництва житлового комплексу Чайка-1 з дано в експлуатацію 280 тисяч квадратних метрів нерухомості. Добрий вечір. Уважаємо господа і прекрасні дами. Кожен людина з народження освоює три професії. Одна – врач, вторая – учитель и третья – строитель. Все мы немного врачи, занимаемся самолечением, все вы немного учителя и все вы немного строители. Любого человека оценивают по его делам. Наша компания решила создать новый, достойный человека Украины формат застройки. Не только достойный, но и доступный. Жилой комплекс «Чайка» считается сейчас три года подряд лучшим комплексной застройкой Украины. Этому комплексу нет равных по тем условиям жизни, которые в нем предоставляются, и по ценовой политике, которая существует и при продажах, и при выплате коммунальных услуг. Получая эту награду, я хотел бы, чтобы те условия, которые мы создали для наших граждан, были минимальным нормативом во всех жилых комплексах. Потому что совершенству нет предела. Спасибо вам большое.